Сегодня четверг. Мы, как всегда, с вами, чтобы поделиться интересной информацией. Так, меня хорошо видно. Сегодня у нас встреча не у камина, как видите. Мы также продолжаем с вами говорить об интересной продукции, о правилах ею пользования и также о нашем с вами здоровье и о прекрасном самочувствии. И я жду, когда Лена присоединится, и начну, пожалуй. Итак, сегодняшняя первая наша тема – это весенние ароматы. Как наносить, чтобы нравиться себе, чтобы аромат не раздражал, чтобы было приятно окружающим, чтобы оставить о себе приятное впечатление, да. И действительно, аромат всегда является неотъемлемой частью нашего гардероба, и он завершает весь образ. В зависимости от того, куда мы идем, с кем общаемся, какие у нас цели, мероприятия, мы надеваем на себя определенный аромат. Есть даже такое понятие, как парфюмерный гардероб, когда у вас на полочке не один любимый аромат, а когда у вас много разных ароматов под каждый случай в вашей жизни. Есть также сезонные ароматы. И это тоже очень такой интересный момент, потому что вот я встречалась с таким, что мне, например, клиент говорит: я вот раньше любила аромат, а потом как-то вот он мне разонравился. Или вот прям всегда любит, а потом раз приходит, да, какой-то не такой аромат, что-то в нем не то. Ну, нужно учитывать, что и мы меняемся, меняются наши вкусы со временем, меняется наш запах, да, в зависимости от того, жарко нам или холодно, насколько кожа выделяет, да, у нас кожа ведь является органом выделения. Активно работают сальные железы, да, у нас также и работают потовые железы. Соответственно, этот запах, наш собственный запах тела, смешивается с ароматом. Привет, Ян. Я рассказываю. Привет. Мы с тобой сегодня... Я слышу, да. Я рассказываю о том, что ароматы, мы имеем свойство менять отношение к определенному аромату в зависимости от нашего настроения, в зависимости от нашего состояния и в зависимости от времени года. И еще раз, да, повторю о том, что... Ой, класс, я тебе сейчас покажу, что у меня лежит. Я себе приготовила на весну, на лето. Я пользуюсь туалетными водами редко, не каждый день, а по случаю. И в последнее время полюбила вот конкретно парфюмированный спрей. И у нас в каталоге недавно появился, да, вот этот вот Дар Афродиты, он мне очень понравился. У него такой сладкий, но не приторный аромат. И, короче, ты у нас богиня любви сегодня. Ну, можно так сказать, да. Вот. И вот этот вот спрей не парфюмированный, но спрей лаванда, он мне тоже очень нравится. У него такой успокаивающий такой аромат. Я дома сейчас, так, надо спокойно, капушка. Очень актуально сейчас. Это, кстати, мысль, да, насчет использовать его в таком ключе я что-то не думала, но надо точно. Потому что у меня он тоже есть. Я на постельное белье вечером брызгаю или себе там на футболочку, в которой отдыхаю. Я, кстати, вот этот спрей, почему я очень люблю лаванду, мы когда ездили отдыхать с Илюшей на Кипр, я вот в этом платье была в лавандовом саду. Мы ездили в ботанический сад, и я видела, как цветет лаванда. Поэтому у меня сейчас прям ты начала про него рассказывать, у меня такие теплые ассоциации сразу. Вот. И это, кстати, тоже, да, можно еще об этом рассказать, о том, что у нас есть разные средства в каталоге, и туалетные воды, и парфюмерные воды. Не все видят разницу, спрашивают именно парфюмированную воду, да, потому что она более стойкая.
и это действительно так, но также нужно выбирать и по типу аромата. Вот. Давай. Мне в этом смысле очень нравятся подсказки в каталоге, то есть когда компания какой-то аромат размещает на страничках, да, она очень часто там выкладывает фотографию молодого человека или девушки, да, какой-то образ, да, на который можно ориентироваться. И, ну, соответственно, если это не образ конкретного человека, то это какой-то антураж, который вокруг этого аромата, да, вот, например, клубника, кружева, вот, и сразу видно, что это что-то такое про флирт. Лен, я прям на одну секунду прям сейчас вернусь. Да. То есть что-то такое соблазняющее, легкое, да, или вот тут кружева, но лепестки красной розы, да, то есть это страсть, это что-то такое влекущее. И сразу видно, какое настроение, какое ощущение хочется создать с помощью этого аромата. А здесь вот на этой страничке, смотрите, вот они образы, да, то есть компания нам подсказывает, что вы будете чувствовать, что вы будете ощущать, потому что аромат, ну, это же не просто красивый флакончик, да, это не просто какой-то еще один пузырек, который стоит у вас на полочке. А аромат дает нам как раз то самое ощущение, которое мы хотим с вами испытывать, чувствовать, да, пользуясь. Вот у меня сейчас прям весна. Вот я сижу, я брызнула в воздух этим ароматом над собой, он мне лег на плечи, на волосы, и я прям чувствую весну. Если вы хотите чувствовать страсть, да, или вы хотите такое игривое, там, флиртовое настроение, то это будет какой-то уже другой аромат, который будет создавать вам это настроение. То есть аромат ценен именно тем, что он дает нам самоощущение какое-то. Вот я, например, пользуюсь Эльви во всех жизненных обстоятельствах, потому что мне он дает уверенность в себе. Причем я его на себе абсолютно не слышу, но какое-то ощущение уверенности он у меня вызывает. То есть мне с ним спокойно, мне с ним хорошо. Поэтому, когда у меня какие-то ответственные события, там, эфиры, выступления, да, или мне просто на какой-то встрече важно чувствовать себя очень комфортно, чтобы меня ничего не отвлекало, я пользуюсь своим любимым Эльви. Поэтому аромат – это наше ощущение. И вот я хотела как раз продолжить эту твою мысль, да, о том, что... Я потеряла мысль, у меня там... У меня там война идет. У меня, видимо, тоже, да. Сражение. Ты говоришь, я его не слышу в тебе, да? Некоторые люди выбирают аромат по принципу, что я должна его слышать, и если вдруг аромат сливается с собственным ароматом, они говорят, туалетная вода нестойкая. Это заблуждение. Это совсем не так. Да. И, ну вот, я бы хотела немножечко классифицировать, да, структурировать наш сегодняшний разговор. Во-первых, по целям, да, то, что ароматы, они, скажем так, можно их классифицировать по определенным целям. То есть туалетная вода, например, она и не должна быть стойкой, да, и этот аромат, который наносится буквально на несколько часов, там 2-4 часа в течение дня, пока мы там находимся, например, на рабочем месте, этот аромат не должен душить окружающих, да, то есть если ваша коллега сидит за соседним столом и слышит ваш аромат, он может ее раздражать, поэтому, ну, по деловому этикету так, да, то есть туалетную воду не должен слышать другой человек на расстоянии дальше полуметра. Только если вот я нагнусь с Леной о чем-нибудь, да, обсудить, сказать ей на ушко, я могу услышать, что у нее Эльви, но не более того. Вот, это то, что касается дневных ароматов. А вот уже там, например, какие-то вечерние парфюмы, да, которые сохраняются на коже долго или на одежде, это, да, они более стойкие, они более насыщенные, у них другая совершенно композиция. И здесь можно говорить уже, ну, такое, о более длительной стойкости аромата. Соответственно, да, туалетные воды, парфюмированные воды, у них разное количество спирта, процентное содержание спирта в составе. И, например, вот такие вот спрейчики, они совсем легкие. И мне как раз-таки нравится на лето, на весну, потому что, когда жарко, наша кожа, скажем так, и так источает свой аромат, да, и если еще плюсом накладывать
усиленную композицию парфюмированной воды, то будет перебор. А вот такой вот легкий спрей, он как раз будет на коже держаться, на волосах, его хорошо наносить на волосы, он будет долго держаться, и это то, что дополнит образ. И, кстати говоря, да, если уж говорить, что вот аромат дольше держался, аромат дольше держится как раз-таки на волосах, на пульсирующих точках и на одежде, да, и на шерстяной одежде. Да? Я пульсирующие точки показала. Да, да. Здесь за ушком, вот здесь основание ключицы, да, где у нас сосуды проходят, под грудью, где пупочек, пах и под коленкой. Самые такие вот места, да, где дольше всего держится аромат. Поэтому если вы наносите аромат какой-то игривый для вечера, можно... Да. Не нужно себя все опрыскивать. Это лишняя трата парфюма и лишняя трата денег. Да, соответственно, это будет более такое нанесение правильное, то, что Лена сейчас сказала. Ну и какие композиции-то нам сейчас на весну, на лето подбирать? Ну, я думаю, что вообще беспроигрышный вариант нам дает каталог, да, сразу же на первом же развороте. Это наша новиночка, мы про них рассказывали уже в эфире, когда говорили о новинках. Но это прям вот бомбово, и можно смело брать себе всю коллекцию, потому что я слушала Наташу Радкевич, наши тренеры говорят, что эти ароматы можно наносить в течение дня, миксуя между собой. То есть если вы утром воспользовались, например, Joyce Jade, да, то вы можете, соответственно, использовать там днем или вечером и турквойз, и роуз, то есть какой вам другой захочется, потому что они очень легкие, и они, это одна коллекция, они сделаны так, что они будут гармонировать друг с другом, и, собственно, ни к чему вас не обязывают, и финансово тоже вполне доступны для любого абсолютно кошелька. Угу. Согласна. Ну и по цвету тоже можно ориентироваться, как правило, голубые, зеленые ароматы, это более свежие цветочные ароматы. Если это какие-то красные, коричневые флаконы и ароматы, то там идут уже более такие нотки, да, восточные какие-то, сладкие такие, фруктовые. Поэтому вы можете ориентироваться, конечно же, по своему вкусу и вообще вот даже, да, по своему вкусу. Есть такие ароматы вкусные. Вот если они вам вкусные, вы смотрите на них и прям, да, хочу. Вот такой надо брать. Это по-моему. Да, согласна. Но есть ароматы в коллекции, которыми ты пользуешься каждый день, да, есть ароматы, которые ты используешь по каким-то случаям определенным, да, например, там, на вечер, на свидание, или на встречу с друзьями, бывают такие клубные, да, ароматы, веселые, игривые какие-то, создающие настроение. Поэтому, в принципе, у каждой уважающей себя женщины должно быть на полочке порядка 5-6 красивых разных флакончиков, чтобы мы могли под любое настроение, под любое там время дня, да, себе подбирать аромат, чтобы, ну, как бы это настроение поддерживать и создавать. Мне кажется, это важно. Да. Ну вот, например, если ориентироваться на действующий пока каталог, что бы я, например, да, из чего бы я сложила этот гардероб, какие 5 ароматов? Ну, бесспорно, это вот этот зелененький аромат Joyce Jade, он меня покорил своей вот этой легкостью и свежестью, да. Дальше у нас еще много-много идет ароматов. Вот этот аромат Eclat Mon Parfum, он у нас не так давно в каталоге, но тоже уже покорил сердца наших клиенток. И вот этот аромат, например, я бы взяла на свидание. Вот он такой вот, да, я бы сказала даже вот так, на первое свидание, потому что этот аромат, он очень тонкий, он очень изящный, и, в принципе, вся коллекция Eclat, это такая итальянская какая-то такая роскошь, и здесь содержится китайская груша и миндальная пудра. Я вообще очень люблю такие вот пудровые ароматы, они очень теплые, они очень такие, ну вот пудровые, они так окутывают.
Вот, поэтому я вот прям поклонница вот этого аромата тоже. Я согласна, я первый раз, вот нам тоже в чате Зина пишет, классный аромат, поддерживаю. Когда нам первый раз его компания презентовала, была шикарная просто презентация с балетом, да, такая прям летящая, и нам брызнули этим ароматом в воздух, да, над нами, мы сидели в огромном зале, и когда ты попадаешь в это облако, у тебя просто ощущение, ну, такое вот реально летящее, да, такое нежное. И у меня среди моих клиентов, среди моих знакомых есть несколько любителей, то есть людей, которые полюбили этот аромат. Я посоветовала его протестировать, рассказала про него, принесла тестер, и он прям вот зашел, да, то есть он очень, он сложный очень по своей структуре, то есть это не моноаромат, не какая-то ярко выраженная одна нота, но он настолько тонкий, настолько драгоценный, что парфюмер, который его создавал, он вложил, она вложила в него всю душу, да, это чувствуется. То есть это настоящий женственный аромат, да, вот такой изящный, тонкий, драгоценный, вот как жемчужина, наверное, коллекция Oriflame, я бы сказала. То есть он действительно, начиная от дизайна флакончика, да, и заканчивая базовыми нотами, он звучит как перламутр, вот я по-другому не могу сказать, то есть, как что-то такое очень дорогое, да, вот у меня такие ассоциации. А я вот сказала, да, как итальянская роскошь, я перепутала, потому что у нас с итальянской роскошью ассоциируется как раз Giordani Gold, да, а здесь французская. Французская роскошь, да, ну вот да, пожалуй. На итальянскую я не смахиваю, а на французскую вполне. Да, совершенно верно, и держится он очень долго, да, белый ирис там входит в состав, и он создан в сотрудничестве с Парижским парфюмерным домом. И, да, который уже имеет репутацию, да, такую, как бы, устоявшуюся, да, привет, Нелечка. Да, итальянская тоже хорошо нам пишут, но, в принципе, Европа есть Европа. Я хочу отметить, Тань, немножко уйду в сторону, ладно, от темы, которую, как бы, ты начала, классификации. Я хочу заметить, что ароматы Oriflame разливаются в основном во Франции и в Англии. У компании есть несколько своих заводов, во Франции и в Англии их нет, но почему именно там? Потому что те эфирные масла, которые входят в состав ароматов, они настолько драгоценные, да, дорогие в производстве, и многие из них, чтобы не потерять свои свойства, не подлежат транспортировке, их нельзя перевозить на большие расстояния. И поэтому ароматы разливаются там, где находятся плантации, да, где выращивают эти цветы, чтобы получать эфирные масла. Одна из самых известных плантаций – это юг Франции, это город Грасс. И поэтому парфюмы разливают там для того, чтобы сохранить всю эту драгоценность в этом красивом стеклянном флакончике, чтобы в целости и сохранности он добрался до нас с вами, да, до конечных потребителей, и мы могли этими ароматами наслаждаться. Поэтому вы видите, да, там на флакончиках разлито во Франции или в Англии, вы можете видеть. То есть компания выбирает завод, отвечающий самым высоким требованиям производства, и именно на этом заводе мы с вами получаем этот конечный продукт. Да? То есть компания отвечает за качество продукта. Да, и сырье перевозить дороже еще, чем готовый продукт. То есть мы с вами по максимально доступной цене получаем в свое пользование дорогой, красивый, хороший, шведский, но при этом французский аромат. Да? Ну и здесь я бы хотела добавить, да, то, что над созданием каждого нашего парфюма работает и стилист, да, чтобы вот этот вот флакон вот такой вот, к примеру, создать уникальный. И плюс парфюмеры, которые работают с другими модными домами. Поэтому наши ароматы, они во многом уступают, наверное, цене каких-то брендовых, вот, ну, которые в магазине, например, да, продаются ароматы, уступает в цене, и это нам плюс, да, то, что мы можем себе позволить вот такой дорогой аромат, дорогой, очень ценный, да, по своему содержанию.
но по такой Но не доступной уступает цене. абсолютно в Но качестве. абсолютно не уступает в качестве, да. И то, что его недорогая цена, не говорит о том, что он по качеству какой-то не такой. Это говорит о том, что компания делает для нас все возможное, чтобы сделать этот продукт доступным. Но создатели все те же известные в мире парфюмерии люди. Соглашусь. Какие ароматы ты бы еще добавила в это портфолио? Ну, мы с тобой в понедельник говорили про аромат Divine. Да. Это тоже неизменный мой такой вот лидер среди ароматов. И сколько бы ароматов у нас в каталоге не появлялось, вот он всегда в почете. Я знаю, что среди моих клиентов тоже есть те люди, которые заказывают его на протяжении многих лет. И, ну, куда бы я его, наверное, это вот для меня был бы такой вот на ежедневный, наверное, аромат. Вот он вот мой на каждый день. Потому что да, для того, чтобы комфортно, уверенно себя чувствовать, да, чувствовать себя женщиной. Он совсем такой ненавязчивый, он не приторный, при этом он не совсем легкий и достаточно стойкий. И, например, на протяжении дня он будет держаться на коже, и я буду чувствовать себя с ним, как ты говоришь, уверенно, спокойно и совершенно комфортно. То есть он не будет меня раздражать. Вот, это вот третий аромат. А еще не знаю. У меня вообще много разных ароматов, которые мне нравятся. Я бы добавила в вечернее портфолио, Танюш, что-то вот из этих двух флакончиков, да, либо Love Potion Secrets, либо Enigma. Но здесь как бы названия говорят сами за себя, да, и дизайн, вот мы с вами говорили, что дизайн странички, он характеризует аромат. Здесь такой Love Potion Secrets. Да, с кружевом. Ты помнишь, что у нас был такой аромат Мисо, да? Конечно. Мисо Oriflame, розовые флакончики. И у меня было несколько среди клиентов, несколько любительниц, но ту серию компания сняла с производства. Я вот прям смело рекомендую, кому нравился Мисо розовенький. Вот этот аромат прям очень здорово заходит как замена, да? Потому что у него, он создает то же самое настроение. То есть я приносила тестировать, несколько флакончиков выбирали, останавливались вот именно на этом, да, и сейчас у меня есть клиенты, которые с удовольствием его заказывают. Этот аромат, это белая клубника, белый шоколад, да, такой вот он вкусный. Легкий, игристый такой, да, загадочный. Это белые цветы. Не зря тут тоже вот бантик такой кружевной, да, на флакончике. Он такой нежный, чуть сладковатый. Он такой вот... Как это? Кокетливый такой. Да, флирт, интрига, кокетство. Вот если нужно создать это настроение, да, то этот аромат. Если вы хотите быть женщиной-загадкой, да, если вы хотите пленять, то есть вот хотите создать такое чувственное настроение, то пачули, черная роза, дурман, сандал, да, это вот, это все Enigma. Но здесь название говорит само за себя, такое, да, очаровывающее. Дурман и флакон такой, как твое дело. Да, флакон как язык пламени, да, такой граненый, переливающийся. То есть вы берете в руки, вдыхаете, вот этот аромат черной розы, он создает настроение. Я помню, что презентация этого аромата была тоже обалденная, очень красивый ролик. А я вот не помню. Прошу прощения. Лента куда делась? Сейчас вернется. У меня был звоночек. Нормально все? Да, видно меня? Отлично. Отлично, прошу прощения, да, то есть если вам хочется тайны, чего-то такого завораживающего, да, вот Ирина нам пишет Enigma, то Enigma это ваш аромат на вечер, то есть все зависит от того, какой вы хотите создать настроение, такое манящее, очаровывающее, загадочное, да, или вы хотите создать настроение легкое. Не могу продолжить Ленину мысль, она хотела что-то сказать, но зависла, или это я зависла? О, боже мой, не дай бог я. Напиши. Да? Да у меня опять звонок шел, ты у меня подвисла немножко. Звонят и звонят. Так я снова сказала, только в прошлый раз. Нет, вроде все нормально.
да, то используйте парфюмированные спреи для тела. Если вы, например, какой-то аромат еще пока не знаете, не готовы его сразу взять, да, и хотите протестить ощущение от этого аромата. Да. Или если вы хотите, в принципе, да, Лен, меня выбивала Зина, у меня звонок шел на телефон. Если вы хотите, как бы, да, такого более легкого ощущения какого-то, используйте спреи. И, в принципе, я рекомендую пользоваться спреями, выбранными из той же коллекции, что и сам аромат, да. Так, а сейчас меня видно? Да, все в порядке, да. Там, видимо, с опозданием чат идет. Да. Вот, для того, чтобы, в принципе, не было диссонанса, да, в том облаке, в котором вы находитесь, да, чтобы аромат и продукт для тела, который вы используете, да, который дает вам ощущение свежести, ухаживает за вашим телом, чтобы они были из одной коллекции, чтобы они были из одного аромата. Ну и в текущем каталоге у нас, конечно, есть ароматы защиты для него тоже. И это парфюмированные спреи, да, и это флакончики парфюма, которые здесь представлены. Здесь есть тоже и французский шик, французская роскошь, да, и Кла Луи. Относительно молодой аромат, например, в нашей коллекции. Но здесь есть моя любимая лаванда, про которую мы сегодня уже говорили. Здесь есть грейпфрут, который создает ощущение легкости и такого настроения, да, и здесь есть мужественная кожа. То есть этот аромат, он такой об элегантной мужественности, я бы сказала, да, такой парижский шик и вместе с тем как бы строгость и легкость какая-то. Мне кажется, вот все ароматы Икла мужские, они, насколько я помню, в большинстве своем содержат аккорды кожи. И можно просто брать всю линейку, там, на день такой аромат, там, Икла Луи, например, на вечер, там, Икла классический, например, там, на какой-нибудь деловой... для офиса один... Там, да, Икла стайл, например, и будет вообще беспроигрышный вариант. Да, для офиса один, для свидания другой, для делового обеда третий, да, и как бы для выхода в свет четвертый. И эта вся линейка будет дополнять друг друга прям весьма-весьма очень здорово. Про Excite мы рассказывали в прошлый раз, поэтому, да, очень стойкие нам подсказывают, полностью с вами согласна. Про Excite мы рассказывали в прошлый раз, да, то есть можно в другом нашем эфире посмотреть, поэтому, наверное, не будем на этом останавливаться подробнее. Этот аромат уже зарекомендовал себя, имеет награды, просто заказывают его очень хорошо. И есть у нас еще ароматы, которые тоже довольно давно уже себя зарекомендовали, да, например, Ascendant. Потеряла слово. Ascendant, да, здесь тоже грейпфрут входит в состав и дорогая нота бобы тонко. Этот аромат для таких, мне кажется, очень уверенных в себе мужчин, да, эстрагон здесь в составе. Он, ну, прям вот, с одной стороны, такой довольно энергичный, с другой стороны, с чувственными нотами. То есть он такой вот, как объяснить там? Давай, у тебя очень Бергамот здесь тоже есть. Такой устойчивый, уверенный, да, такой вот аромат. Для тех мужчин, которые все знают, ну, как бы понимают все, да, все знают, осознают, уверены в своих действиях. Но он, собственный флакончик такой, да, тоже создает такое ощущение, то есть он горизонтальный, он такой устойчивый. И другой аромат на соседней страничке, совсем другой, да, со жгучим перцем. То есть это для таких, для мужчин оригинальных, да, для мужчин, которым, да, нравится быть не как все. Вот я такой вот один, да, и других таких больше нет. Да. Это совсем другой образ, на мой взгляд. Ну и флакончик тоже весьма нестандартный, да, то есть видно даже... Ну, вот эти асимметричные линии, они прям как раз-таки, да, всю строгость флакона, они ее прям вот разбивают, что вот. Да, он такой восточный, древесный, амбровый, с перцем пири-пири, с имбирным деревом, то есть совсем другое настроение создает, да? Да. Нежели предыдущая версия. Вот. И есть ароматы более свежие, летящие, типа как соул, например, да, это переводится как дух, душа, насколько я помню, да. Тоже здесь бергамот входит в состав, кориандр входит в состав, но он такой, он легкий, да, он тоже об уверенных в себе мужчинах, но это другая уверенность, да, то есть она такая более спокойная, что ли, да, такая более легкая. И он великолепно подойдет для дневного ношения, вот на мой взгляд.
Но вот сюда бы к дневным ароматам я бы еще отнесла вот этот Possess, The Secret Man. Он такой древесный фруктовый, компания нам его описывает, и содержит в своем аккорде шалфей, дуб и ледяной аккорд. То есть такой вот прям, ну, тут даже ароматизированный, прям вот, не знаю, как описать. У тебя это хорошо получается очень, такие слова ты подбираешь. На мой взгляд, такой тоже прочный, прохладный аромат вот на день, на какой-то вот, он деловой. Да, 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 согласна. Вот он такой весьма офисный, да, весьма деловой для мужчин, которые любят носить костюмы, галстуки, да, вот. Мне кажется, он для таких условий очень-очень подходит. И при этом он для тех мужчин, которые любят, знаете, такие нордовские свежие ноты, да, но при этом, чтобы они были основательными. То есть не какие-то там искристые, легкие, летящие. Вот именно. Да, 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 да. То есть такая холодная основательность викингов таких, да, там, да. Скандинавов, я бы сказала. И флакончик, он в своем дизайне, в крышечке тоже это очень здорово проявляет. В общем, ребят, на самом деле аромат – это целая история, потому что он отражает наш внутренний мир, наши ощущения, да, он помогает нам раскрыть себя, он помогает нам создать настроение, и нам должно быть в нем комфортно, поэтому очень важно его правильно подобрать. Используйте для этого образы, которые создает страница каталога, да, читайте, какие ноты входят в состав, тестируйте аромат на коже, если вы почитали и вам это близко, обязательно протестируйте на коже. И здесь я хочу маленькую такую ремарку сделать. У нас есть для этого тестеры, да, которые можно заказывать на сайте. Но очень важно... 5 минуточек, подожди, хорошо? 5 минуточек. Это или это? Что хочешь? 5 минут. Подожди, пожалуйста. Извините. Перерыв в военных действиях был. И очень важно правильно протестировать, да, наносите аромат на кожу. Если у вас есть возможность нанести с флакончика, то тестирование должно длиться несколько часов. Да. Почему? Потому что вы должны посмотреть, как звучат верхние ноты аромата, это первое, что вы почувствуете. Через 30-40 минут вы почувствуете ноты сердца, да, и только через 2, 3, 4 часа начнут раскрываться базовые ноты. Поэтому для того, чтобы вы быстрее могли протестировать, ну это смотря, там парфюмерная вода или туалетная, там разная скорость раскрытия будет, да, в зависимости от концентрации парфюма. Но для того, чтобы вы могли быстрее протестировать аромат, компания создала тестеры. И поэтому некоторые люди, ошибочно попробовав из тестера аромат, и перестав его чувствовать на руке там, через 30 минут, через час, они говорят, аромат не стойкий, да? На самом деле это совсем не так. Дело в том, что в тестере концентрация парфюма в десятки раз меньше, чем в самом парфюме, именно для того, чтобы аромат на вашей руке быстрее раскрылся, да, чтобы вы быстрее почувствовали все 3 слоя нот. Цифры такие, что в тестере аромат раскрывается в течение 15-20 минут. И этого времени достаточно, чтобы понять, ваш аромат, не ваш. Все, дальше тестер не работает, он не должен сохранять аромат на коже в течение нескольких часов. И некоторые там, чтобы сэкономить, да, заказывать, например, несколько тестеров, ну, это не то. Ну, понимаете, это вот как помады накраситься из пробника. Это то же самое. То есть, ну, тестер нанести, но это не то. Любите себя. Да. Любите себя, да? Ну, флакончик же, он тоже имеет значение. Его тоже, как бы, когда держишь в руках, тоже определенное настроение создается. У меня просто был такой опыт, я когда была в Париже, и там находится фрагранс рядом с Гранд-Опера, да, и нас водили на экскурсию в парфюмерный дом, нам рассказывали, как создают ароматы, что такое парфюмерный орган, да, то есть как работает парфюмер, какую роль вообще ароматы играют в жизни людей. И в конце там был магазинчик, где можно было протестировать ароматы, и там взять себе что-то, там были спецпредложения для нас. И мы тестировали как раз сами ароматы с флакончика. И я нанесла, мне очень понравился аромат, он довольно дорогой был, да, я себе его купила. И буквально через 2-3 часа я не знала, куда от него деться, потому что ноты сердца и базовые, это вообще оказалось не мое, да. То есть он начал раскрываться, именно потому что это был не тестер, а был сам парфюм, он раскрывался несколько часов, и я не смогла ощутить, как бы, да, всю эту палитру. И, ну, как бы это ошибка. И в заключение хочу вам рассказать маленькую такую историю, исторический факт, да, что первые ароматы, которые
вот именно как ароматы во флакончиках использовались, да, там не травы, которыми натирались там в древности и так далее, да, а именно ароматы. Это были нюхательные соли. И их носили в малюсеньких вот таких флакончиках. Почему в таких малюсеньких? Потому что женщины носили их за вырезом лифа, да. И они использовались, когда кто-то падает в обморок, там, да, когда кому-то плохо. А это случалось довольно часто, потому что носили корсеты, перетягивали грудную клетку, дышать было тяжело, да, и так далее. И по этикету, если девушка падает в обморок, что должен сделать мужчина, который находится рядом? Он должен дать ей нюхательную соль. А где ее взять у девушки? В лифе, да. Поэтому очень часто, да, мы использовали этот способ для того, чтобы познакомиться. Потому что иначе можно было знакомиться только через третье лицо на какой-то официальной встрече, на балу и где-то еще. Да, это редкие события. Поэтому, да, мы очень часто делали вид, что они падают в обморок, и молодые люди, не стесняясь, приводили их в чувство таким способом. Ну, тут уже это, конечно, не наш вариант в нынешнее время, особенно в этом месяце, это не актуально. Но, тем не менее, такой вот интересный исторический факт, надеюсь, вас немножко повеселил. Мне хочется напомнить, да, всем, кто смотрит этот эфир сейчас или будет смотреть в записи, что у нас буквально 3 дня, сегодня, завтра, послезавтра, идут шикарные возможности. Первое, если вы размещаете заказ от 50 баллов, вы получаете сразу 4 возможности от компании. Первая из них – это возможность вернуть половину стоимости доставки этого заказа, то есть 165 рублей включается вам в заказ, но половина суммы по итогам каталога возвращается на номер, и вы можете их использовать как скидку в оплату следующего заказа в следующем каталоге. Вторая возможность. Вы получаете, можете заказать на втором шаге, где предложение, кусочек мыла с витамином Е, да, чтобы заботиться о ваших ручках, всего за 1 рубль. На ваш выбор макадамия, лайм или апельсин. Третья возможность. Прямо в этот же заказ вам включается какой-то подарок-комплимент. Видов этих подарков более 200. И спешите, потому что акция будет до конца каталога или когда подарки закончатся на складе. Нет, подожди, да? Эта акция указана до 17 числа. 17, до 17, да, значит, завтра последний день, тем более нужно поспешить. И 4-я возможность, все знают, что у нас идет шикарная акция с полотенцем, да, курс на лето. И маленькая особенность, которую я выяснила вчера. Обычно по таким акциям мы выполняем условия 2 каталога подряд, и на 3-й получаем подарок с заказом от 10 баллов. Вау, ребята, вам не нужно будет делать для этого заказ в 7-м каталоге, потому что полотенце вы можете включить в свой заказ сразу в 6-м каталоге с единовременным заказом на 50 баллов. Прекрасно. То есть сразу получить свой подарок. Мы уже буквально через неделю будем получать эти полотенца. Вообще. Да, и мечтать о лете, о том моменте, когда наконец-то опять откроют границы, да? Да, да. И это рано или поздно обязательно произойдет. И, дорогие друзья, кто еще не успел взять свой подарок по акции, твой заказ, твоя скидка, да, в зависимости от того, 50 или 75% скидка у вас была заработана, в вашем личном кабинете на 2-м шаге заказа компания расширила перечень этих подарков, и у вас есть еще больше выбора. Мы с Танюшей не прощаемся с вами надолго, буквально через 3-4 минутки мы вернемся. Обещаем. И у нас будет очень интересная тема, мы сегодня поговорим про правильные и неправильные жиры, да, про жиры в питании. Мы про них говорим. Да, зачем они нужны, какую роль они играют в нашем организме, да, как их правильно выбирать. Про омегу-3 тоже поговорим, да, Танюша? Обязательно, обязательно. И так далее. Да, поэтому этот эфир мы сейчас сохраняем, он сутки будет висеть в нашем аккаунте. Заходите посмотреть, пересмотреть про ароматы и встречаемся на 2-й части через 3-4 минуты. Не уходите далеко. Не уходите далеко.